Но счастливые, ведь возвращаются на родину победителями. Я вообще очень рада, что у нас есть медали, и то, что есть две золотые, то, что они есть, это слава Богу. Но вместо того, чтобы насладиться победой после соревнований в жарком Рио, уже в Киеве разгорелся настоящий пожар недовольства, взаимных обвинений и упреков. Вины главный тренер и наше министерство. 11 медалей, 31 место в турнирной таблице. Такого низкого результата у украинской сборной еще не было. Виновных сразу нашли. Ими оказались сами же спортсмены. В этом году Украину на Олимпиаде представляло рекордно маленькое количество участников. Остальные поспешно покинули Украину. Приклады тех людей, которых я, честно говоря, не поважаю, которые перешли до других сборных, иногда до того, как я стал министром. Со времен независимости украинское гражданство поменяли целых 135 спортсменов. Большинство из них сейчас успешно представляют другие страны на Олимпиадах. Вот, например, байдарочница Инна сипенко родомская в этом году завоевала бронзу для Азербайджана. Потрібно було думати про майбутнє своєї своєї родини. Я люблю Україну. однак нинішня ситуація змусила щось змінювати в своєму житті. А спортивний гімнаст Ніколай Куксінков в цьому году отримав серебряну медаль, будучи в составі зборної Росії. Люди, які називають мене зрадником, навіть близько не уявляють, що таке спортивна гімнастика в Україні. Я оперувався за свої гроші. У держави їх не було. У нас елементарно не виділяли кошти на збори. Коли ти віддаєш все в першу чергу здоров'я, а тебе в гріш не ставлять. Це нестерпно. оправдывается. Говорит, денег, потраченных для подготовки украинских спортсменов к Олимпиаде в Рио, было предостаточно. 250 миллионов на проведение навч... подготовки до Олимпиады. Но куда они пошли, остается загадкой. Спортсмены не видят изменений. Провал полнейший по финансированию. Тренер спортсменки Ольги Харла рассказал, что в Украине даже нет специализированного зала для фехтования зала во всей Мы все время у кого-то в наймочках, мы все время приходим в чей-то зал, пока их нет, мы занимаем, они приходят, мы освобождаемся, спускаемся в другой зал и вот так вот уже кочуем. А зал, в котором раньше тренировались спортсменки, давно превратился в руины. Министр Жданов уверяет, что все под контролем и уже через пару месяцев на этом месте вырастет новый тренировочный центр. В этом году Кабинет Министров через фонд Державного регионального розвитку выделил 13 миллионов гривен для строительства того зала для фехтования. Они клятвенно пообещали в Миколаеве, что они сделают его до конца этого года. Запомните это обещание, мы еще вернемся к нему. Древнегреческие соревнования сильнейших, носящие гордое название Олимпиада, постепенно стало превращаться в обычную площадку для разборок. Проигравшие спортсмены обвиняют министра. Министр оправдывается и дает порцию новых обещаний. А политические игроки используют эту площадку для своего пиара. Главный спортсмен Михаил Саакашвили тоже выразил свое экспертное мнение. Катастрофично поганые результаты Украины на Олимпиаде. Зазвичай, после такого провала, как минимум, министр спорта должен пойти в отставку. Я подозреваю, что в условиях договорняка, за которым был утворен уряд, этого не станется. Украинский спорт еще долго будет переживать период взаимных обвинений. Но главные вопросы все равно остаются открытыми. Секретные материалы найдут на них ответ. Куда уходят спортивные деньги? Кто зарабатывает на неудачах спортсменов? И как сейчас выглядят тренировочные базы, которые обещают ввести в эксплуатацию до конца этого года? Эксклюзивное интервью с олимпийскими чемпионами и вся правда об украинском спорте. Смотрите прямо сейчас в секретных материалах. В этом году кабинет министров через Фонд Державного регионального развития выделил 13 миллионов гривень для будівництва того зала для фехтования. Вони клятвенно пообіцяли в Николаеве, що вони зроблять его до конца этого года. Вы помните эти слова? Мы отправились в Николаев, чтобы проверить, на каком этапе сейчас реконструкция школы фехтования, которая уже к концу года должна быть сдана в эксплуатацию. Оказалось, ремонтные работы здесь и не начинались. Куда же делись выделенные на ремонт 13 миллионов гривен? Спортивный зал. Зал 10 лет не отапливался. Да. Без воды, без отопления, без ничего. Оно не выдержало. 6 февраля рухнула перемычка, упала крыша. А остальное же стена снаружи полностью завалилась условия, в которых тренировалась олимпийская чемпионка Ольга Харлан, не только не соответствуют европейским. От 20 до 30 человек вместе. но на всего навсего на две дорожки. Вы сами понимаете, что на 4 человека фиктуют, все остальные стоят в очереди, ждут очередь, чтобы пофиктовать. Они мало чем напоминают человеческие. У нас получается спортивная школа, аудитории, переделаны через, ну, по спортивные залы. По сути дела, в спортивном зале ни одна дорожка не ложится. Тот зал еще не готовый, и другого зала у него нет. Более 20 лет директор школы просил местные власти о ремонте, но его услышали только после обвала крыши. У нас начали делать крышу, что не затекало, начали делать фасад. Пообещали сделать ремонт, правда, почему-то не полностью. На четвертую сторону никто не собирается делать. До 10 сентября все убирается, все лицо. Но если люди зайдут с этой стороны и посмотрят вот это, все будет ясно, что с той стороны историческое здание, с этой стороны развалено. В парусном виде спорта Украина заняла 25 место из 200. По словам заслуженного тренера Павла Калинича, это совсем не тот результат, на который рассчитывала команда. И этому есть свои причины. Изменилось финансирование. У нас осталось Черное море на нашем побережье, но я клуба у нас нет. А в Крыму они были. Поэтому вся сборная Украины вела подготовку к Крыму. Инфраструктуры для занятий парусным спортом попросту нет. Если брать у нас от Дуная вот, до Днепра, ничего нет. Ну вот Одесса имеет свой клуб, но в Одессе такая специфика ветровая, что там больше нет ветра, чем он есть. Ветер. А там, где есть ветер, ну вот у нас Очаков, считается самым ветреным регионом Украины. А в Очакове нет возможности, чтобы выходить в море. Вот это парадоксальная вещь. Рядом с парусной секцией находится еще один объект олимпийского значения — трамплин для прыжков в воду. Его состояние говорит само за себя. По факту это собственно была. Государственное, Как я понимаю, 61-й завод, государственное предприятие, строил этот трамплин, и оно стояло на балансе государственного предприятия. Его разбирают, ломают, и по факту, чтобы все это происходило нормально, его нужно охранять. Будем так сказать, как, как государство относится, наверное, так мы и имеем. Гребля принесла нам одну из двух золотых медалей. И уж там-то мы думали, что все в порядке, но оказалось напрасно. Шифер задуло позапрошлом году, помните, был сквозняк такой хороший. Посолила шифер, опять по новой, все за свой счет. И понадобится провести международный старт или чемпионат Украины, побольше нет. В спортивной школе, в которой когда-то тренировался Юрий Чабан, не хватает элементарных вещей. Вот нам весел не хватает, лодок нам не хватает, как добраться ребенку? Вот животрепещущие вопросы. Спортсмены-международники тренируются на дотопном инвентаре. Ну, как на ней гонять? Фанера. Ой, ой. Ну как? Ну как можно показать, какой результат? Ну да. А вы говорите секунды, тысячные. Неужели а мы для вас все, а вы нам нет? Хочется вести, грести не вот таким веслом. Вот этому веслу 25 лет. 25. 25 лет. Вот этой лодке, вот внизу вот стоят вот две, две, две лодочки, на которые дети тренируют. Потрогай. Ага. Да. Потрогай. А, да. Прогни здесь. Ага. Поэтому э, сопротивление э, вот намного я, меньше да, намного да. меньше. Вот тренируется на чем. А вот это тренируется. Все доля секунды, да? Это все это Это 10, да. 10, 10 секунд. Это 10, а борются за 1000. Весло, вот это... весло 30 лет так. и весло сегодняшнего так. поколения. По словам тренера, их вообще могут выгнать отсюда в любой момент. У нас договор э, с миной замедленного действия. Он с односторонним расторжением школа заключает договор с частным лицом. Если же база эксплуатируется со спортивными целями, они, с них убирается налог за землю. То есть мы друг другу нужны. Пока нужны. Когда не нужны будем, я думаю... Аренда у частного лица накладывает свой отпечаток. Тут тренируются дети, а рядом пьяные мужчины попивают пиво бог их знает. Бухарики, по-моему, в бар приехали. База в аренде. Мы И ее арендуем. Бунгало, да? да, да, бунгало сдают, можно я в кофе, тоже, чар, Я кофе. Хотел бы хотел, чтобы дети это хотели. А, хотели? а что сделаешь? Мы учим детей спорту, а тут э, подходит через лодку ныряет. Порой Зачастую то они ударяют, то нас материально. Ну, конечно. Вы нам мешаете, я деньги заплатил. Я? От тренеров мы узнали, что отношение власти к спорту оставляет желать лучшего. Обычно тренеру ставка 1300. Такое впечатление создается, что э, вот сидят функционеры и думают, блин, мы пообещали 125 тысяч, не дай бог выиграют. Это же надо платить. Ой -ой. Я думаю, да это между строк все читают. А это единственный спортивный комплекс, который не стыдно показать журналистам. Тренировочная база в элитной конче Заспе. Здесь нет разрухи. На входе охрана, зеленый выстриженный газон, который регулярно поливают. На территории находится множество тренировочных залов, жилой корпус для спортсменов и даже кафе. А что тут у вас можно покушать? Здесь можно купить не только еду, но и холодненький аперитив. А часто спортсмены приходят в при по Спортсмены вообще нет. Угу. Простым смертным сюда вход, заказан. Вся элита украинского спорта здесь тренируется. Лучшие спортивные залы в стране. Ухоженная территория, современное оборудование и почти 200 человек обслуживающего персонала. Здесь боксер, да? Здесь? Да. И Мэр города когда-то. И мэр города, и, и Владимир Кличко тренировался перед перед боями своими. И наш Василий Ломаченко, и Александр Усик. Ну все, все. И Беринчик, все наши боксеры. В зале борьбы нам преподали пару уроков тэквондо. Два зала большой и уютной столовой способны вместить 350 спортсменов. Стараемся создать условия спортсменам. Ну, да. По максимуму комфортно. В номерах уютно и вполне комфортно. Разрухи мы не застали и не застанете, потому что постоянно, постоянно за этим смотрим. Ресурсов этой базы явно не хватает для всех украинских спортсменов. Да и сама она, как оказалось, далеко не идеальна. Чтобы посмотреть, как она оборудована, секретные материалы отправляются на тренировку к сборной Украины по спортивной гимнастике. Здесь тренируются настоящие звезды последней Олимпиады. Гимнасты Игорь Радивилов, именем которого назвали элемент прыжка. И Олег Верняев, спортсмен, который в этом году завоевал для Украины аж две медали – золото и серебро. Идем с тренером по плану. Минимальная задача – золотая медаль. Пока все, слава богу, получается, да. выполняем. Всего 11 медалей всей украинской сборной Олег сначала осторожно объясняет волнением спортсменов. Ну, это спорт. Сегодня ты чемпион мира, завтра проскочил. Плюс Олимпийские игры у некоторых нервы играют в одну сторону, у некоторых наоборот это помогает. Но позже говорит и про самую больную для спортсменов тему. Подготовка. Там где-то восстановительные, там подготовка, там то и все это не хватает для того, чтобы именно готовиться, так как, например, ребята с других стран это делают. Ага. Условия в общем. Оказалось, что даже здесь, на главной тренировочной базе Украины, спортсмены зачастую не имеют нужного оборудования где старое да. оборудование, где новое, просто мы с вами. Вот это новое, да, все мы. <т> да. А это старое, да. Это да даже много и безопаснее. Красная же пробитая. Все, что вы сейчас видите, приобрели для спортсменов всего лишь за полгода до Олимпийских игр. Вы сами понимаете, то есть, в общем-то, оборудование приобреталось на кочезаспу сюда. Но это было очень давно 7-лет или 8 назад. А износ оборудования это 2 года два года и надо, в общем-то, менять. Во всех странах мира каждый год приобретают новый комплект снарядов. Говорят, хорошие дела надо делать вовремя. Такой внезапный подгон нового снаряжения мог лишить наших спортсменов даже тех медалей, которые они сумели заработать. Уровень сложности сразу поменялся. И мы уже были конкурентоспособны на воле, хотя нам этого времени, честно говоря, не хватило мы вышли на те оценки такие средние, а не на хорошие. А для того, чтобы освоить этот ковер, и это надо хотя бы год. Год отпрыгать на нем, чтобы к нему привыкать, чтобы уже выучивать новые элементы. А когда приобрели новый? Я не помню, по-моему, ковер Сергей Назарович там приобрел за неделю до чемпионата мира у нас постелили. А это где-то в начале года, Сам в самом начале года пришли это снаряды. Это за полгода до Олимпиады? Да, да, и слава богу, так хоть. Потому что если бы этого не было, мы просто бы не смогли бороться. И, скорее всего, что могло и медали столько не быть. Одна да, это в лучшем случае, то какого качества, неизвестно. Кроме тренировок в элитной конче Заспия, больше никаких привилегий эти спортсмены не получают. Лечатся тоже за свои кровные. В 2015 году в декабре я делал операцию, у меня нога уже, ну, там, совсем печально было, я связки порвал там. Я делал в Германии, и мне оплачивал мой клуб, за который вот я сейчас еду выступать. В Украине никто не спросил, никто не поинтересовался. Опять-таки, это ж, это должна была федерация заниматься. А кровных у них не так уж и много. Сколько у вас зарплат? Ну, ставка у нас получается там 3-3,5 тысячи гривен, а дальше уже надбавки за твои медали. Если у тебя есть какая-то медаль, то идут сверху надбавки, но опять-таки эту надбавку надо выиграть. Сколько зарплата у гимнастов из других стран? И 5 тысяч долларов евро, в зависимости от э, страны, и там всякие надбавки спонсору. Кроме того, секретные материалы напросились в гости на базу, на которой тренируется Юрий Чабан. Канаист и двукратный олимпийский чемпион. На сегодняшний момент это единственная база в Украине, на которой есть в комплексе все. Спортсмен проводит нам экскурсию по Буховской базе. Вот, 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 стоят. вот спортивный зал он То есть ну, все, что в принципе минимум нужно. Для канаиста тут, допустим, ставим подушку и будут, э, рукой. Uh -huh. отрабатываем, отрабатываем движение. Условия здесь неплохие, но все за счет старых ресурсов. Это еще садеповские тренажеры. Они просто чуть-чуть ну, в местах подваренные, подкрашенные. Это, это uh -huh. тоже современный тренажер. Здесь и баня. И сердце сюда копейки не, и, не дало. И массажи. Тут стол ставим, массажи делаем. Но, увы, все эти блага частные. У нас вот эта шикарная база, вот просто шикарная. Это частная база. Его оплачивает министерство. Спортсмену хотелось бы, чтобы условия были лучше. Но в закрытых кабинетах пока только кормят обещаниями. Обещания только, только обещания. Чего-то добиться практически невозможно, ведь жалобы не доходят до нужных кабинетов. Приходят, допустим, на водные виды спорта. Они смотрят, ага, водные виды спорта, перекидывают на замминистра. Замминистр смотрит, ага, это водные виды спорта, берет трубку и звонит, алло, что у вас там происходит, разберитесь с этой ситуацией. Они больше требуют, чем дают. Нету такого, что как бы ты работаешь в удовольствие такого как бы нету. Поэтому, может, людям многим не нравится, поэтому люди и меняют страны. Пока чиновники усердно пилят выделенный бюджет, спорт в Украине потихоньку загибается. Ведь большинство баз были построены еще при Советском Союзе. И для того, чтобы что-то приносило результат, в него нужно инвестировать. А у нас к такому не привыкли. Чиновники жалеют деньги на спорт. Ведь зачем их вкладывать, если он не приносит прибыль? Если так пойдет и дальше, то и медалей он тоже не будет приносить. Ведь зарабатывать их будет попросту некому. Вы знаете, сколько Осипенко, Осипенко Родомской э, под всякими предлогами не давали денег за Олимпиаду объявленных. Э, только возьми участок. Она говорит: я не фермер, я не курей, выращиваю. Кто бы что ни говорил, побывав в условиях, в которых тренируются чемпионы, понимая, что 11 медалей – это очень много. И все они заслуга исключительно спортсменов и их тренеров.